Здорово! Перед просмотром видео я попробую рассказать, что будет в дальнейшем, чтобы ты сразу мог решить, стоит ли дальше смотреть и не разочаровываться. В общем, это видео без подготовки. Делаю это специально, чтобы через обратную связь ты мне мог сказать, делать мне так в следующий раз или не делать. По моему мнению, здесь не сделано ничего, потому что 350 дней в году я работал, и только 15 я посвятил мастерской. Вот, но все равно я очень хочу поделиться с вами своим опытом. Первое — это гаражные ворота. Задумка с воротами была очень простая. Снять краску, переварить, покрасить, заново утеплить, обшить и немножко шумоизолировать. А самое главное — поставить нормальный замок. Начали снимать краску. Взял болгарку, почистил щеткой. Понял, что долго. Купил химию. Дешевую химию. Облил, но почему-то она снимала только верхние слои краски. Купил дорогую химию. Попробовать один баллончик. Намазал им, эффект тот же, как от самой дешевой. Сразу вам говорю, не тратьте излишние деньги. В общем, эта штука снимается только механически. Такой снегопад в Краснодаре — это вообще большая редкость. Только обидно, что дальше по прогнозу одни дожди, и вся эта красотища растает. Потом все переварил, купил специальный замок, под него приварил площадочку, все сделал замечательно, покрасил ворота, утеплил их, начал ставить замок и ни хрена. Ставлю, выравниваю, не работает. Ставлю, по-другому выравниваю, не работает. Сосед по гаражу сказал: ставь втулочки. Я купил специальную алюминиевую трубку, подпилил, вставил вовнутрь замка втулочки. Ставлю, тот же самый эффект. Когда замок не прикручен, он ровненький, все работает. Как замок прикручиваешь, площадочка чуть-чуть кривая, замок не работает. Выровнял площадку, начал подложечки делать, клинышки, все в миллиметр все выровнял. Только зажимаю, ни хрена не работает. Короче, сэкономил на замке 1,5. Так он у меня сейчас висит бесполезно и работает только когда я изнутри закрываю его. Гаражным воришкам на заметку. Потом я зашил ОСП, покрасил изнутри ворота. Они, конечно, стали теплее, но надо было добавить шумоизоляции. Вот. Для этого я взял силикон обычный и полиуретановый герметик. Вот. И решил сделать как бы из него по контуру прокладку. Разными способами делал, но самый лучший как? Вы наносите вначале на ворота силикон, ждете, когда он чуть-чуть подсохнет. Обливаете его ВДшкой, ну или смазываете любой смазкой, также промазываете воротину, прижимаете и закрываете на сутки. Последней задачей было сделать так, чтобы ворота от ветра не захлопывались. Я просмотрел много возможных решений, но все они мне не нравились. Потом в магазине я нашел крючки, которые, помните, раньше ставни ими крепили к стенке. Вот, купил самые большие, мощные, закрепил, и после этого ко мне теперь соседи по гаражу подходят и спрашивают, где такие купить и помогу ли я им их закрепить. Вот, но есть один нюанс. Надо проушину вешать на ворота, а крючок на стену, чтобы у вас не было вот этих отметин от крючка. Итак, стены. В общем, в принципе, из того, что сделано, вы почти все видели. Если не видели, то посмотрите в предыдущих видео. И эту стенку, как мы делали с кирпича, и как мы ОСП все обшивали, как утепляли эту стенку. Но вы не видели краску. Когда выбирали краску, хотели сразу взять влагостойкую, крепкую, матовую. Вот, и был выбор, либо купить за 3500, либо за 1200. Мы купили за 1200 и не прогадали. Сейчас, опять же, это не в целях рекламы говорю, чтобы ты, мой друг, понимал, что можно сэкономить на этом. Вот, краска укрывистая, краска матовая, это важно, чтобы не было мне здесь отбликов никаких. И краска реально крепкая. Единственное место, где она отвалилась, где на двухсторонний скотч оригинальную GoPro-шную заглушку клеил. И когда я ее отрывал молотком, конечно же, краска отвалилась. В других местах все крепкое, чтобы тут какие гвозди, молотки не летали, все офигенно. Моется, протирается, щетка чистится. Свободно можете экономить. С этой стенкой. Сюда уже куплена аквапанель и уже подарена от Карат Плюс плитка. Это настоящий клинкер. Печка специально тут замотана, чтобы мы ее не заляпали, потому что печку я перекрасил. Взял жаростойкую краску, все вместе с дымоходом, шибером, все покрасил. Она теперь будет черная,
красавица просто. Жду не дождусь следующей зимы, потому что сейчас мы ее разжигать просто не имеем права. У меня здесь были небольшие терки с соседями по гаражу, они не хотят вообще, чтобы здесь стояла печка, и грозятся нам заявить в пожарную службу. Но мы сделаем все так, что пожарная, даже если придет, нам ничего сказать не может. Для этого я купил еще 1 метр дымохода, чтобы все было больше даже с запасом, чем по паспорту. У меня здесь уже висит пожарная сигнализация. Уже куплены, лежат в подвале 2 огнетушителя. Один я повешу при входе, один повешу здесь. А также я еще сделаю пожарный щит к следующему году и повешу его на ворота. Чтобы пожарник зашел, просто сказал: все нормально. Так, с печкой, со стенами разобрались, что вот это за херня висит на потолке. Задумка была такая: поскольку мне очень понравилось, как я повесил лестницу на потолок, опять же видео есть, я решил также вешать доски. Это огроменный прогон. Максимум, как эту конструкцию можно использовать, как турник. Вот. Я ее, конечно же, сниму, она попадает в кадр, жутко бесит, неудобная хренотень. Если у вас доска короче 2,5 метров, то она сюда никак не становится. Поэтому буду здесь ставить крючки на этой стене вровень с верхней полкой на стеллажах, и туда уже будем складывать доски. Когда переделывали стены, пришлось выбросить все так называемые системы хранения, которые здесь были, стеллажи, ящики и так далее. Надо было купить что-то новое. Я прошел в сетевые магазины, отобрал стеллажи по ценам, по всему, целую схему начертил. Вот, но дорого было. Потом я начал прозванивать не сетевые магазины. Вот, и выяснил, что можно купить за ту же цену, что в трипермаркетах, можно купить стеллажи с большим количеством полок, более усиленные. Либо купить такие же, но сэкономить при этом 20%. Дальше нужно было купить ящики. Критерии были такие: дешевый, прозрачный, крепкий и чтобы крышка плотно сидела. Более или менее к этим критериям подходили икеевские. Я сразу подошел, взял самый большой, надел на него крышку, проверил, сидит плотно, прозрачный, крепкий, покрутил их в руках, все замечательно. Купил сразу несколько больших, средних, маленьких, всех принес в гараж и понял, что крышки закрываются не на всех. То есть на самых больших и на самых маленьких есть специальные такие пимпочки, которые защелкивают крышку, и она не спадает. А на всех остальных почему-то нет. Сложили весь мелкий хлам в ящики, все это поставили на стеллажи, но места не хватало. Поэтому было принято решение купить фанеру и сделать из нее недостающие полки. Первой полкой я делал вот эту. Она была сразу запланирована, поскольку здесь будет верстак, а он будет 80 сантиметров, поэтому и полка была сделана такой большой, чтобы на ней можно было разместить свет. Также она предназначена, чтобы был в легкой доступности инструмент, то есть подошел, взял, отпилил, положил там фрезер, торцовка и так далее. А также в ней должны лежать материалы и инструменты, которые нужны в легкой доступности. Бруски всякие, рулоны, краски и так далее. Следующий я принялся за полку, которая у входа. Она сделана так специально, потому что там будут храниться вещи, которые боятся пыли. Видеотехника, мои чистовые вещи, микроволновка, еда и так далее. Она недоработана, я либо сделаю так, чтобы она закрывалась на дверь, либо закрывалась какой-то пленкой. А эту полку с маленькими ячейками я специально сделал под маленький ящик из Икеи, чтобы он туда свободно заходил и сверху еще что-то можно было доложить. Всю фанеру для полочек и стеллажей я распускал при помощи погружной пилы и специальной шины. И мой вывод прост, что они никак не могут заменить распиловочный станок. Объясню. Когда вы пилите на распиловочном станке, вы сразу выставляете размер и все заготовки потом прогоняете по нему. Человеческий фактор исключается. Когда же вы пилите шиной, каждый раз при новом распиле вы переставляете шину. Я, конечно же, даю себе отчет о том, что если бы у меня был больше опыт работы с ней, то и результат был бы выше. Но все равно распиловочный станок полностью заменить погружной пилой невозможно. Кто бы вам что ни рассказывал.
раз уж пошла такая телега, расскажу вам о следующих видео. И прямо после этого выйдут киянки. Я уже начертил чертеж их. В общем, будет 3 киянки. Это не просто видео о том, как я делаю киянку, оно такое экспериментальное. Будет одна маленькая киянка, ну как маленькая, обычная киянка будет деревянная из фанеры. Вторая будет киянка побольше, потяжелее из дуба. И третья будет киянка безинерционная. Вот эта подставка для телефона не очень удачный эксперимент. Поэтому я хочу сделать что-то наподобие ее, только исправив все ошибки, также из фанеры, из дерева и из бетона. Все это в одном видео. И, наверное, последнее из запланированных видео это бетонные шахматы. Это видео будет очень сложное, потому что будет состоять из нескольких этапов. Нужно будет сделать и формы, скорее всего, из силикона, может быть, из фанеры. Это нужно будет подобрать какую-то микрофибру, чтобы это все не разваливалось. Нужно придумать, как сделать тоненькую доску, чтобы это все было не громоздкое, не тяжелое. И чем-то красиво, правильно это все покрасить. Еще я планировал снимать раз в месяц коллаборацию. Для тех, кто не знает, это видео похоже на вывеска для академика. Вот тут сейчас оно появится. То есть я беру блогера, с которым более или менее знакомый, мне нравится его контент. Делаю какую-то подделку, в которую по-настоящему вкладываю силы и душу свою. Снимаю все это, выкладываю, отправляю ему и жду отдачу. С такими клипами есть небольшая загвоздка. Очень сложно подобрать такую вещь, которую одновременно я могу сделать своими руками, и она нужна тому человеку, которому я ее отправляю. Поэтому в конце следующего такого ролика я попрошу от вас отдачу. Я назову несколько блогеров, с которыми я хотел бы провести такую коллаборацию, а вы бы мне отписали, что можно для них сделать. Вот, надеюсь, вы мне поможете. Спасибо вам всем огромное. С вами был Димон. Пока. Ох, как я засиделся, блин. Пойду Несквик сливать.